Андрей Усачев, котенок. В траве светлячки зажигали огни. Плыл месяц прозрачен и тонок. И мама шептала в потемках: «Усни, мой ласковый, нежный котенок. Ты взрослым и мудрым давно уже стал, но так не хватает спросонок, чтоб чей-нибудь голос тебе прошептал: мой ласковый, нежный котенок. Ты хочешь услышать его вновь и вновь, и вдруг из волшебных потемок тебя позовет, словно в детстве, любовь, мой ласковый, нежный котенок.